Ну, здравствуй, дед. Пишу тебе нечасто, ты много разных писем получал. Не отниму я времени напрасно, там у тебя и без меня аврал. Не попрошу ни Бентли, ни Армани, и даже Apple не нужно мне дарить. А можно я к тебе залезу в сани и буду до рассвета говорить о том, чего хотелось в жизни этой. Хотелось много, помнишь, 25. Просила шубы, кольца и браслеты, и в отпуск на Мальдивы улетать. А в 27 хотелось мне карьеры, чтоб без проблем и сразу же на взлет. А кто в подарках нынче знает меры? Ты бровь не хмурь, тебе же не идет. А в 30 помнишь? Помнишь эти планы? Огромный дом и баня во дворе. Не бойся, я просить опять не стану, как я просила в прошлом декабре. Ты знаешь, не хочу я на Мальдивы, да и в Армани некуда ходить. Ты сделай так, чтоб не померзли сливы. Я их укрыть старалась потеплей. Но ты же знаешь русские морозы. Померзнут, значит, в том твоя вина. Я в палисадник посадила розы. Смотри, чтоб не погибла ни одна. Не то, чтоб я грешила на погоду, но полояльней можно хоть слегка, чтоб без дождей, без бури, гололеда. А видел во дворе снеговика? Сама слепила, радостный и белый. Старалась очень и спешила в срок. Ты знаешь, я спросить хотела, а ты бы мне подарочек не мог? Духи хочу, и платье, и помаду. Шучу, шучу. Постой, не убегай. Ты знаешь, дед, мне ничего не надо. Ты только никого не забирай.